ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. Не зря мы начали этот урок. То, что вы говорите мусар, то, что я говорю любовь, что благословен Бог, потому что все есть добро. Как Маше переводит? Благословен ты, Творец, который создал все только добро, как Маше переводит? Что по слову его возникло все. Что все есть добро. Но вместе с тем я хочу сказать лахаем на жизнь. Я имею в виду на жизнь бессмертия. Если у вас кавана амен для человечества, так тому и быть. Вы будете бессмертны не сами в себе, в человечестве. Лехаем. Лехаем. Я благословил вашу жизнь не только на Пурим, не только на Адар, не только на этот год, на жизнь вашей души, то есть то, что и так есть бессмертие. Только что к этому сознанию мы идем на этих этажах, в этих странах, в этих дворцах. Мы хотим жить, говорите вы. Вы действительно начинаете жить, вы понимаете, что вы одна клеточка, и ваше существование не будет реальным. Одна клеточка, живущая для себя, это та болезнь из 3 букв, которая развивается в организме до смерти. Но вы как целый организм, как целая единая душа, вы хотите жить, и поэтому вы не просите никогда за свою клеточку, а просите за целый организм, в котором есть ваша клеточка. Я люблю тебя, говорите вы. Обращаясь к самому себе в каждом, во всей этой великой душе Адама. Адам решен этой единой души. Но ваш путь длиной в 25 жизней, в 25 лет, он очень сложный, и вы видели все время зло на пути. Вы не знали, что это то скрытие, та перегородка, за которой Бог прячет себя. Он не хочет выглядеть каким-то неправильным или плохим в ваших глазах. Поэтому, когда вы проявляетесь как зло, он прячется от вас. Есть скрытие, есть двойное скрытие. Помните, как в этой песне? Какая песня? То есть везде находится Бог. Бог есть только добро и только любовь. И это как бы его игра. Это как бы иллюзия, которую он дает человеку, что есть зло. До тех пор, пока человек проходит это все, чтобы слиться с ним качествами, чтобы стать по образу и подобию. Но я хочу сказать совсем другое. Что вы есть любовь сама. И в то мгновение, когда вы были созданы, как все творение, в то мгновение, когда были созданы все миры по слову Его, по мысли Его, оно одновременно совпало с окончанием, завершением, одновременно. Все. Поэтому вы есть только любовь. В этом мгновении, когда Бог подумал обо всем, что Он сотворил и сделал, вы уже тогда были любовью, вы уже тогда были только светом. Когда вы были Адам Ришоном, это тоже были вы. Так как сейчас вы Хелек, часть Адам Ришона, часть его души, часть осколок, часть его желания.
вы все равно есть Адам Ришон. И в тот момент, когда он ушел из сада, Адама был изгнан, и сократилась жизнь от бессмертия до, кто знает, сколько лет прожил Адам Ришон? 930. 930, потому что один день Бог ему дал 1000 лет, и он 70 подарил Давиду. Все изначально завершено только по мысли Творца. Когда вы это помните, так уже для вас нету зла, он уже не играет с вами, он уже не прячется, не скрывается. Но до этого момента должна быть игра, что есть зло, добро, и надо проживать реальностью это зло, пока оно не перевернется в добро. Это и есть смысл жизни, это и есть этот мир физический, материальным, в котором это все происходит. Я хочу, чтобы свет провел вас по этому туннелю, и вы вышли из туннеля. В туннеле есть зло, там глубоко-глубоко. Но вы, выходя из туннеля, видите только свет. Но весь фокус в том, что этот свет нельзя разглядеть, нельзя увидеть, а только из темноты. Я считаю, что вы уже вышли из туннеля. Я знаю, что вы вышли из туннеля. Я, выходящий с вами из туннеля, и вы видите этот свет, вот вы его видите, вот вы его получаете. Я даю только свет. Не важно, что я говорю, важно, что я излучаю. Вы несете человечество, я имею в виду, что это вы. Вы несете человечеству только свет в любой форме, но только свет. Я люблю тебя, свет, говорите вы. И он проникает, и он входит, и он любит, и он благословляет, и он ведет жизнь до проявления, до осознания, без скрытия. Вы становитесь этим светом сами, вы ведете эту жизнь. Прямой путь – это избранное солнце внутри вас, которое светит, любит и дает тепло, дает желание жить, дает веру, что нет тебя дороже. Солнце наслаждает человека, Бог наслаждает человека, Творец наслаждает человека. Вы по образу и подобию тоже становитесь всем этим, наслаждая Бога. Я имею в виду, любя в каждом человеке целого человечества, всей единой душе единого, самого Адама Ришона, его желаний. Нет вашего желания для себя себе. Ваше желание для себя себе остается, на намерение человечеству, Богу, и внутри, и снаружи. Шима Исраэль, Адонай, Элокейну, Адонай Эхад. Я решаюсь на этот шаг, сказать вам правду. Что вы есть завершение, оно есть. Неважно, когда вы это осознаете, через минуту, или через день, или через час, или через год. Но вы уже есть завершение. То, что я сказал по образу и подобию, творение должно стать Творцом, Сотворцом. Оно уже есть. Вы уже есть эта цельная, духовная, единая любовь. Вы уже есть этот мир без войны, без террора, без катаклизма. Она уже есть. Как к этому прийти, как это осознать?
Когда вы любите, я люблю тебя, и в кавану включаете человечество, оно уже осознано вами. То, что есть, оно уже осознано вами. Но если есть какой-то момент, что вы не можете хоть одному человеку на земле сказать «я люблю тебя» в любой ситуации, или какой-то ситуации, разделяя, что это добро, а это нет, тогда то завершение, которое есть, оно скрыто от вас пеленой, очками на глазах, и вы еще разделяете добро и зло. Это ваша внутренняя работа. Я люблю тебя, свет. Я люблю тебя, жизнь. Я хочу услышать Моше, как он относится к этому. Можно ли не играть Богу с человеком? Дать напрямую только добро или обязательно нужно скрытие? И для чего вдруг Бог решил сделать творение, подобное Творцу? Для чего вдруг Он это решил? А если Он решил, почему обязательно Ему нужны эти противоположности? Я не могу сам добраться до сути. Я хочу выслушать Моше и взять его правду. А вы? Когда Моше будет готов, он скажет. Да. Сокрытие Творца, оно происходит до тех пор, пока надо человека менять более жестким способом. Либо в тот момент, когда человек падает, и он для того, чтобы его вывести из спячки, из равнодушия, из эгоизма, Бог вынужден каким-то жестким способом его из этого вывести. И тогда автоматически происходит сокрытие. То есть человек не видит, что Бог всем управляет. А ему кажется, что оно все происходит само собой, либо по случаю, либо по природе. Это и есть природа. Природа – это сокрытие Всевышнего. Такая занавесь, якобы существуют какие-то законы, и то есть как будто все само собой. Почему Бог так сделал? Потому что Он любящий нас, Его цель нас насладить, дать свое добро. И Он хочет, чтобы мы Его знали только как любящего, как отец, который любит своих детей. И ему приятно, если они знают Его как любящего отца, дающего подарки. А когда Он вынужден их наказывать для их исправления, то ему это очень неприятно делать. И он, если может, он это лучше сделает через кого-то, то есть как-то обособленно, чтобы его не видели. Потому что ему хочется, чтобы его знали только любящим. И поэтому Бог скрывается именно в тот момент, когда человек заслуживает каких-то тяжелых действий по отношению к нему. То есть, когда он просто противоположен, то оно так автоматически происходит, что он ощущает свет Бога как давящую руку, как тяжелую, хотя это тот же свет от Бога исходит. И это вот то, что называется природа сокрытия, а чудо, то, что говорят люди, что произошло какое-то чудо, это на самом деле раскрытие Бога, то есть реальность, то, что на самом деле. И это вот написано в Гмаре, что прежние мудрецы, они как только обращались к Богу, если была засуха, был голод, прежние праведники, они только снимали один башмак, сразу шел дождь. То есть они только как бы обращались к Богу, сразу Бог давал дождь. А мы, сколько мы не просим и не учим Тору, и не постимся, Бог не дает дождь, не отвечает, то есть Он сокрыт.
И говорят там, потому что у них было самопожертвование. И приводят рассказ, как один праведник пожертвовал целым состоянием только потому, что он за Бога ревновал. И говорят, что за счет того, что у них было самопожертвование, поэтому Бог делает для них чудо. Это и означает, что когда Бог сокрыт, а человек его ищет, то есть все равно, то есть жертвует своей природой, своим обычным ходом, то есть ищет Бога, верит, что все равно Он управляет, что только Он источник его жизненности, его блага, а не природа, не пища, например, не богатство, не деньги, а только Всевышний напрямую Он может дать истинную жизненность. Это требует от человека самопожертвования, верить в это, когда Бог сокрыт. То тогда Бог раскрывается и происходит чудо. Но это на самом деле не чудо, это просто то, что на самом деле. Потому что природа это как сон, это мы видим сон, что как будто бы все так происходит. А на самом деле Бог напрямую управляет и движет все атомы, и все, что происходит, это только по Его собственному управлению. Это как сказал Раби Ханина, когда зажгли свечи, его дочь зажгла свечи не маслом оливковым, как обычно, а уксусом. То Раби Ханина ей сказал, какая разница, тот, кто сказал маслу гори, тот и говорит уксусу гори. Потому что это все только в нашем воображении происходит, и то, и другое. Но когда человек верит, что только Бог всем управляет, то тогда он удостаивается увидеть истинную картину, что на самом деле Бог зажигает свечу. И неважно, масло налито, или вода, или что-либо. То есть это раскрытие Бога, это истинная картина вещей. И точно так же тот же Раби Ханина, он, когда была опасная змея и убивала людей, он попросил, покажите мне, где ее нора. И он подошел туда и свою пятку поставил в эту нору, засунул, и змея ужалила его и сразу умерла. И он сказал, что не змея умерщвляет, а грех умерщвляет. То есть это все есть только Всевышний. И нету ничего кроме Него. И когда человек в это верит и делает усилия против себя, против обычного хода вещей, делает усилия, что только Бог, а не какие-то другие источники, то тогда Бог ему раскрывается, и он видит истинную картину. А люди говорят, что это чудо происходит.